А это уже рыбка на день рождения. Вас вообще не видно, так темно. Звезды в небе сегодня, конечно, очень яркие. А вот и наша рыбка с овощами. Там ягодки. Вот и закончились наши выходные. Мы уже едем домой. Нам уже работать надо с завтрашнего дня. Было замечательно, классно, потрясающе. Вон ты где дома? Супер выходные. Так и ушла. Все классно.